Лесная тишина влечет своим спокойствием. Лесные ягоды, грибы, кусты. Дышу и я сегодня с вами на просторе, замысловатую бросаю костыли, что мне вручили, заходя в тебя. Босым топчусь, травою оросевши, помоет пяток страх хотя бы возле ног. Сольюсь все зеленью щебечущего строя, и пан покажет мне тропинку бытия. Благодарю тебя, мой здешний и природный бог, бреду тропинкою твоей, рогами ветки задевая. Пусть ниже, чем твои, но мне даны они, чтоб ощутить субстанцию и этой части края. Соединив единство всех и вся цепей, земля травой покрыта волосатой шерстью словно, лучей природных и кудрявых исходящих от вещей, с высокой степени своей двоякой формой сольется с аллегорией твоей. В лесную тишину, ступая смелым шагом, что ночь, тут время не в цене, с твоей супругой эхом в разговор вступаю, она подарит пару слов и мне. Из леса выйду, без сомнения, скоро, стараясь под диктовку повторить всех. Все шевелится по струнам, зверей и птиц, благоухание вид. Струится сок, смолистый и прохладный, с коры берез на завтрак муравьям. Сегодня мне с утра опять не спится, пронизывает воздух даже мой карман. В немом саду разнолиствелом мечтать прекрасно на заре, понюхать елкины иголки, послен помыть росой в руке. В охапку наберу земли озябши и поднесу к своим губам, нагрею земляное тельце, пойду раздам по всем кустам. Присесть предложит на корневище старый дуб, присяду на него, облокочусь, задумаюсь о всех минувших грезах, спешу к тебе мой путь, смирение суть. И свежесть всей утренней прохладой меня обняла лаской материнских рук. Цветы и травы мне сегодня рады, вольюсь в тебя, возьми, я твой навеки жук. Но вот и времечко твое настало, светить ты начинаешь, дрявят тучи кораблей, и окромят твоих лапзаний теплоты.
отторгнутых холодным зеркалом ландшафтов, впадин мокроты, испаришь в дым туманом снова в кислород, велик бессмертный твой круговорот. Милостыня вряд ли оросит земного там, где сначала она пруд должна заполнить. Мы каждый отдаем свои тела, чтобы сравняться с равномерием движения тел температурных, градусников дум. Рыхлишь, буравишь, выпуская кровь, нефть. Сама через фурункулы вулканные извергнешь диетой всепланетарною своей. В воде стоячей вековых тысячелетий ныряют чайки, клювы мочат в волнах в чернильницу твою. Смеются и черкают пентрактаты на воздухе листами твои книги, песчаных переплетов скал закладок твои картины галереи. Забыв полночные чертоги развешанных картин мотивы, ты тихий сумрак заключишь. В воде кипящей штормовой молитвы, в томящем страхе всех галер земелья, сорвешь, как водоросли со дна могилы, и в пасть девятивалых клыков навек в желудок поглотишь. Луна повисла лазерным неоном твоих замков зеркалья открывая. Нет чему противоречить может живность в споре вечным с Нептуном. Огнегривы в сиянии дня, разлетись поле ржи золотистой, закупи всю спокойность дня, прогони с неба туч свинцовых, ты сегодня бог и царь, наломай веток разных сушных, разведем до неба пожар, сбалагуй листьев стан вальсовый, ты-то знаешь блаженство суть,
Не порви только парус мой в море, что движим к берегам отдохнуть. Содрогни водяные глади, всю кокожесть гусиных кож, басурма на подежд закладник и мешальчик птичьих хоров. Верховодишь над всякою спесью, вечность в тебе знаю есть, что свергает порой из туканов, с гор картонных старавшихся слезть.